Сегодня будем готовить превосходное блюдо из картошки. Занимает совсем мало времени, а получается очень вкусно. Всем привет! Меня зовут Лена, и вы на канале Раз-Два Готово. Сегодня мы будем готовить блюдо из картошки. Что может быть особенного в картошке? Но когда вы приготовите по этому рецепту, вы не сможете оторваться. Приступим? Для начала, друзья, нам понадобится, конечно же, картофель. Нарежем его на тоненькие-тоненькие кусочки. Картофель мы нарезали, перекладываем его в тарелку. Затем нам понадобится одна луковица. Нарезаем ее тоже мелкими кусочками. Отправляем лук к картофелю. Затем берем зеленый лук и режем его тоже. Далее, друзья, берем нашу тарелку и отправляем сюда лук. Берем другую тарелку, разбиваем туда 3 яйца. Затем нам понадобятся специи ваши любимые, немного соли или много, как вы любите. Все это дело перемешиваем, хорошенько перемешиваем, чтобы все там сочеталось, чтобы там все было чики-пики, как говорит наш сын. Берем тарелку с нашими овощами и заливаем все это яичной смесью. Перемешиваем все это. Друзья, а еще другие рецепты вы можете посмотреть у меня на канале. Затем, друзья, добавляем примерно 3 столовые ложки муки постепенно. Вообще в этом рецепте, друзья, не добавляется сода, но я решила чуть-чуть добавить, чтобы наша картошечка была еще пышнее. Берем сковороду, наливаем растительное масло и разогреваем. Отправляем смесь картофельную на сковородку. Распределяем ее по всей сковородке. Теперь ставим нагрев меньше и накрываем крышкой. Жарим примерно 10 минут на медленном огне. Так, друзья, картошечка наша схватилась уже сверху. И обжариваем еще с другой стороны минут 5-7. Наша картошечка готова. Перекладываем ее на тарелочку. Чем же подать нашу картошку? Конечно же, со сметанкой. Наша картошечка готова. Можно подавать ее со сметаной, с зеленью и вообще всем, с чем вы больше всего любите. Друзья, и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Посыпаем сверху зеленью и подаем со сметанкой. Приятного вам аппетита! Готовьте просто и с удовольствием!